бежать вперед, вперед, поезда. Соберемся мы скорей и поднесемся. Я обычный робот-поезд, дар в себе открою. Я буду сильным, так и знай, преодолею страх и помчусь на всех парах. Роботы-поезда, к приключениям за мной помчимся вместе. Вперед, поезда, просыпайтесь, только нового впереди. Вперед, поезда, пусть рассветный час застанет нас в пути. Вперед, поезда, неизвестный и прекрасный мир нас ждет. Вперед, поезда, новый день бесстрашно мчимся мы вперед. Роботы-поезда. Необычная тренировка Кея. Ой-ой, я лучше поеду. Прошло много времени. Это Дюк. Мне страшно. Ты уверен, что он полностью избавился от вируса? Не знаю. Привет. Фонтанная площадь сильно изменилась. Это уж точно. После того, как ты ее разрушил, построили новые здания. Мне надо приготовить всем напитки, поэтому прощаюсь. Ой, осторожнее. Привет, Эми. Я тороплюсь, извините. О, ты бы знал, как я испугалась. Да, я только посмотрел ему в глаза и... Привет вам, ребята. Окей, как ты себя чувствуешь? Мы так за тебя беспокоились. Все отлично. Спасибо за заботу. Кстати, вы не видели Дюка? Интересно, он все еще на базе? Дюк, он недавно прошел через тоннель. О. Что ж, ему надо пообщаться с поездами, чтобы развеять недопонимание. О, ну, такие вещи требуют времени. Это да. Дюк все равно всегда любил одиночество. Ну ладно. Ну, тогда я лучше вернусь к тренировкам. Заезжай в любое время. Я сделаю тебе коктейль вкуснее, чем твои полезные напитки. Спасибо. Никто не хочет меня видеть. Дюк, Что такое? наверное, здорово избавиться от вируса и снова стать собой, а? Ты ждешь от меня благодарности, да? Нет, я лишь хочу потренироваться, как в прежние времена. Давай, может быть, пробежимся, Дюк? Тренировка. Всегда, пожалуйста, посмотрим, насколько ты вырос. Смотри, теперь тебе не отвертеться. Я думал, ты хочешь потренироваться. Зачем ты тратишь на это время? Сегодняшняя тренировка — доставить снег на Фонтанную площадь, пока он не растаял. Так, думаешь, угонишься за мной, Дюк? Что? Это тебе надо постараться не отстать от меня. Давно бы так. А! Что ж, вроде неплохо. Камень сможет сделать много снежных рожков. Слушай, Кей, что это за тренировка? Мы немного тренируемся и заодно другим помогаем. Если ты потратишь время на помощь другим,
Потом они потратят время на тебя. А? Все увидят твои старания, и здесь станет веселее и приятнее жить. Мне все равно. А? О. Хм. Ну, куда теперь поедем? Помнится, Эмма говорила, что здесь растут ее любимые грибы. Травы, которые дядя Ти добавляет в хлеб, и ягоды, которые Диди кладет в коктейль, должны быть тут. Как ты... Это все знают. Эй, слушай, Кей, А? не говори никому, что я помогал, а? Ты такой застенчивый. Нет, просто если они узнают это, им не понравятся подарки. А теперь посидим и посмотрим. Ты будешь горд тем, что всех осчастливил. Что это такое? Мои ворота совсем заморожены. Кто положил сюда кусок льда? Ого! Откуда тут столько грибов? Выглядит как съедобное, правда? Но на самом деле ядовитые. Что-то такое? Ух ты! Это мои любимые дикие ягоды. Кто их принес? Перед моим магазином были сложены редкие травы, которые очень трудно найти. Я не понимаю, что здесь происходит. Это странно. Безумие. Простите, ребята. Я все это принес, потому что хотел помочь. Кей? Кей, ты принес нам с дядей Ти то, что нужно. Мы довольны. Спасибо, Кей. Ну, вообще-то, мне помог Дюк. Да. Что это Дюк сделал? Дюк, спасибо. Ага. Я просто собрал их по пути сюда. Простите, ребята. Эй, Дюк, подожди. Бедный Дюк. Я толком и не поблагодарила его, потому что испугалась. Надеюсь, Дюк не заразился еще одним странным вирусом. Иначе зачем ему кому-то помогать? Что? Неправда. Я уверен, что Селли справилась с вирусом. В следующий раз испеку что-нибудь вкусненькое для Дюка. Я уверен, что все тебе благодарны, Дюк. Мне все равно. Кстати, ты не устал? Ты не спал вчера всю ночь. Совсем нет. Вообще-то я чувствую себя бодрее, чем когда-либо. Я, пожалуй, пробегусь. Попробую угнаться за мной. Что-то здесь не так. А? Постой, Кей! Пространство-время. Стой, Кей! Ты едешь слишком быстро! Не можешь угнаться, да? Он едет все быстрее. Селли, Селли! Кей, тормози! Я пытаюсь. Кей! А! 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 Кей, что ты вытворяешь? Быстрая езда опасна, если не контролируешь свой двигатель. Кей.
По-моему, я слишком разогнался. Прости, Вито. Осталось всего 2 круга. Кей, ты должен остановиться. Да ладно. Быстрая езда доставляет мне удовольствие. Да, Кей всегда так много тренируется, Дюк. Кей, ты просил на бомбы притяжения. Отлично, цепляй. Бекки! Бекки? Еще? Веселись! Давай, Кей! Это Кей! Разойдитесь! Привет, Кей! Похоже, у Кея полно энергии. Видимо, он получил много обновлений, пока боролся с твоим вирусом. Мощные двигатели трудно контролировать. Ну, я не обнаружила ничего странного во время проверки. Он едет слишком быстро. Может попасть во временной тоннель. Ты сказал временной тоннель? Я о таком не слышала. Может, ты просто завидуешь, что Кей становится сильнее и быстрее тебя? Должно пройти какое-то время, чтобы все снова приняли тебя. Ты ведь понимаешь? Бекки, перестань приставать к Дюку, пожалуйста. Если страшно кому, приходи, я так жду, руку я твою сожму. Вот и все, что надо, моя рука в твоей, вместе веселей и день светлей, если друг со мною рядом. Сколько хочешь старайся, не догнать тебе Кея, а также умниц-разумниц Бекки и Селли. Есть еще и Альф, он мастер на все руки, говорун утенок и строгий сильный Виктор. Против ветра беги, беги, воплоти мои желания и мечты. Я знаю, кажется, что путь очень далек, но если держишь руку друга,